вы точно знакомы с этим шедевром. Кто-то уже вживую, а кто-то как копия. Вот у меня, например, очень красивая обложка записной книжки. Как гид в музее Ван Гога я провожу много часов у этой картины. И знаете, что самое интересное? Большинство посетителей даже не догадывается о том, что смотрит на эту работу совершенно под неправильным ракурсом. Иначе им бы пришлось фактически лечь на пол. А кто бы дал? Сегодня мы обязательно исправим эту ситуацию. И я вам гарантирую, что даже со своих экранов вы сможете увидеть картину так, как задумывал автор. Но перед этим хочу вам рассказать о том, что знакомо совсем немногим. Ван Гог, выражаясь современным языком, фанател от японского искусства. В то время в Париже им увлекались многие художники. И Винсент с братом Тео собрали целую коллекцию, около 600 гравюр. Винсент даже пытался сделать на них бизнес, чтобы перепродать по большей цене, но как-то не задалось. И многие из них были применены братьями в качестве обоев на стенах. Винсент часто копировал эти гравюры, чтобы понять и прочувствовать японскую философию. И именно для этого позже он уехал в Прованс, где, как он считал, климат, солнце и воздух максимально приближены к Японии. Если вы были и там, поделитесь, пожалуйста, в комментариях, насколько это похоже на правду. Часто на мои экскурсии люди приходят совершенно с нулевыми знаниями, но историю про отрезанное ухо слышали все. Вы же тоже? И многие из нас знают, чем закончилась эта Япония для Винсента. У Винсента начались эпилептические припадки, один за другим, и он вынужден был лечь в клинику для душевнобольных, что находилась недалеко от Арля в аббатстве рядом с городком Сан-Реми. Но, как ни странно, в этот период Винсент пишет свои самые яркие, уникальные картины, а японский стиль прослеживается почти в каждом полотне. Когда в феврале 1890 года пришло письмо, что у его любимого брата Тео родился сын, да еще названный в честь него Винсентом, художник не мог сдержать слез. Миндаль в Провансе к тому моменту уже зацвел, и подарок племяннику тезки сам напрашивался на холст. Винсент знал, как он его напишет, в любимом японском стиле гравюры укиё-э с непривычной на тот момент европейскому обывателю перспективой. В таких гравюрах детали природы часто были увеличены, а изображение иногда обрезалось по краям. А теперь мы с вами сделаем то, что до этого вы еще никогда не делали. Если вы смотрите меня с телефона или с компьютера, в общем, возьмите это в руки и вот так вот поднимите наверх и посмотрите на картину совершенно под другим углом. Теперь, даже не поднимая изображение вверх, вы больше не сможете это развидеть. Кстати, Ван Гог считал эту работу самой любимой, чистой, и вдохнул в нее в прямом смысле слова всю свою энергию, что потом отразилось в тяжелейшем приступе эпилепсии, который приковал его к кровати аж на целых 2 месяца. Винсент пропустил все остальное цветение деревьев, которое так ждал, думая о том, что ему недолго осталось на этом свете. Ну а первое, что видел в это же время новорожденный младенец с пухлыми щечками, просыпаясь в парижской квартире, была картина, висевшая рядом на стене. На полотне в глубоком небе теплой синевы расцветали нежно-розовыми бутонами ветки миндаля. Они буквально завораживали малыша, как никакая другая игрушка. И потом, когда он вырастет, картина будет всегда рядом. За этот шедевр миллионеры со всего света предлагали огромные деньги, но племянник так и не смог расстаться с картиной. Более того, он выбрал совсем иной путь, он вообще не продал ни единого полотна. А в 1973 году Винсент Вильям Ван Гог подарил свое наследие миру, открыв музей в Амстердаме. Курировал он его до самых последних дней, и его часто можно было встретить у той самой картины, где он с гордостью повторял: «Это было написано в честь моего рождения».
Кстати, за последние 130 лет картина сильно выцвела, и розовый пигмент безвозвратно тает. Поэтому не затягивайте свой визит к нам и смотрите на мир правильно. Всем пока!